У меня в последнее время ощущение, как будто бы в моем теле живет аж две души Одна как будто бы плохая, одна хорошая, но тем не менее Говорят о души за плохой смотрит жена, и это радует, если б не она то дел бы натворил И мне становится хуёво, когда ее слезы капают И я ее люблю, как всю жизнь любил Виду нормальное общение, только с близкими И узкий круг друзей считаю ровным И никогда не общаюсь с жопой Потому что это характер хуёвый